хотел бы немножко, с вашего позволения, рассказать один пример из моей жизни. На Украине, когда мы еще жили, я имел друга. Его звали Анатолий, он жил в Киеве. И мы с детства, наверное, с 13 лет вместе ходили в церковь, пели. Он играл на пианино. Он жил без отца, у него была мать, бабушка и сестра. И все они были члены церкви, они любили Господа, а он один еще немножко временил. И я хочу, чтобы очень внимательно слушали об этом то, что я следующий раз скажу, молодежь, потому что наши слова иногда звучат очень э, роковые в нашей жизни получается. И вот когда друзья пастор спрашивал его Анатолий, ну, мама верующая, бабушка верующая, сестра верующая, а ты когда придешь к Господу? А он сказал такие слова. Меня может привести к Богу только очень что-то, что меня сильно всколыхнет, встряхнет. После этого прошло не очень много времени. Это было осенью, может быть, в ноябре месяце. Уже холодно было, уже буквально даже снег был, заморозки были. Мама его уехала в село за продуктами, взять картошки, другие продукты и привезти в Киев, чтобы было что кушать зимой. И когда они ехали в машине, ехала бабушка, ехала мама, и был водитель, они попросили человека, чтобы он перевез его машиной. Случилась непоправимая катастрофа. Погибла бабушка, погибла мама и погиб водитель. И цена прихода моего друга стоила трех жизней. Когда хранили бабушку и маму, пастор спросил, Толик, что ты чувствуешь? Вы не можете представить как он рыдал. Слова наши очень-очень могут дорого стоить для нас. И я прошу, пока мы имеем наших мам, пока мы еще видим, пока мы еще приходим, не говорите слова, не обдумавши. И пожелание мое для всех молодых и для нас, для всех, прежде чем что-то сказать, какой-то дать ответ, мы должны подумать, Чему, чего это может стоить для нас? Лично для меня, этот урок моего друга я запомнил на всю жизнь. И прежде чем что-то сказать э, в отношении к Богу, чтобы быть э, с Богом, чтобы служить Ему или еще что-то, надо думать. И я стараюсь больше и больше думать, прежде чем что-то сказать. Дорогие молодые друзья, дорогие друзья, будем думать о том. Чего может стоить нам наши слова? И сейчас мы споем просто песню о маме. С первых дней счастливого мгновения С той поры, как жизнь стал понимать Первым моим другом утешения Для меня была, конечно, мать И пусть летят года все благодарю за все годы прожитые с нами, за любовь и доброту твою. Помню, как ты, мама, ночь молилась, все просила Бога обо мне. Чтобы я был верен Иисусу, Чтобы Он позвал меня к Тебе. И пусть летят годами те любилы, Мама, я Тебя за все благодарю. За все годы прожитые нами. i dobra twoją. И теперь я вижу, что спасите. Принял ту молитву в небеса. Он теперь мой друг и утешитель. Вера и надежда, он моя. За все благодарю За все годы прожитые с нами За любовь и доброту твою И пусть летят, когда я Мама, я тебя за все. Olho bom, então pronto, vai-u.